Все же помнят индусов, которые строили дом из глины без всяких инструментов. А знали ли вы, что один из этих индусов построил собственноручно целый бассейн? Обладая невероятным мастерством и знанием традиционных методов, он использует глину вместо стандартных материалов для создания этого водного чуда. Но как же он наполняет его водой? Вот где настоящая волшебная сила индийского мастера проявляется. Он использует бамбуковую трубу как замечательный инструмент для транспортировки воды в свой бассейн. Этот невероятный и красивый процесс показывает нам, что с помощью простых и натуральных материалов можно создать настоящий оазис,